Вітаємо вас! Шановні друзі, В ефірі програма це вас хвилює в студії Нелі Толмач. Традиційно по понеділках у цій порі ми говоримо про здоров'я. Сьогоднішній ефір. Я хочу розпочати словами героїні звідомого кінофільму. Якщо у жінок. Цієї миті є якісь невідкладні справи. Вони можуть саме зараз спокійно їм зайнятись, тому що наступна інформація зацікавить більше чоловічу аудиторію. Слова відомі, але трошечки навпаки. До нашої студії сьогодні завітав лікар-уролог, андролог Роман Борисович Мазо. А поговоримо ми про чоловіче здоров'я. Романа Борисовича, доброго дня. Добро і дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми будемо обговорювати доволі серйозні питання. Тому що вони напряму пов'язані з життям. Але для початку давайте поговоримо, в принципі, трохи пофілософствуємо і безпосередньо будемо спиратися на вашу практику. Які фактори формують, в принципі, чоловіче здоров'я? На першому місці, звісно, генетика. Тобто з може бути дано такое. сумасшедшее здоровье, которое он никакими сигаретами не прокурит и никакими алкоголями не пропьет. Первый тип – везунчики у нас, Везунчики, да? да. То есть генетически сильные, крепкие, мускулистые парни, которые могли даже никогда в жизни не заниматься спортом, это, так, так называемые альфа-самцы. То есть это э, действительно везунчики. То есть балование судьбы у них и с сексом, и со здоровьем, и с э, поведением мужским все в порядке. Вот. второй фактор это, конечно же, социальный фактор. То есть общество навязывает мужчине некий тип поведения. То есть и одни мужчины принимают такое поведение, для некоторых это не характерно. Кто-то думает, что он должен быть больше, чем он есть на самом деле. То есть он может быть не альфа самцом, но, смотревший средства массовой информации, интернета, ему кажется, что его способности мужские слабее, чем есть на самом деле, чем должно быть. Социальные факторы. Образ жизни, бесспорно, это фактор, который нельзя не учитывать. Это и вредные привычки, это и питание, это и различные атмосферные факторы, радиация и так далее. И только, как вы видите, я на четвертое место вывожу, собственно говоря, медицину. Потому что пока человек сам для себя не созреет, он сам для себя не объяснит, что он хозяин своего здоровья, что оно ему нужно, медицина ему вряд ли сможет помочь. Он должен прийти к врачу, он должен рассказать о проблеме, и только тогда врач может в большей или меньшей степени ему помочь. Насколько современные мужчины готовы к тому, чтобы прийти к врачу со своей проблемой? Потому что, зная, вот, например, женскую сторону, Логику, да и образ жизни, мы уже изначально идем по стереотипу, потому что женщина должна дать жизнь, продолжение жизни. И срабатывает инстинкт, вот, да, заложенный матерью природы, собственно говоря. И женщина открыта для общения и открыта эмоционально. Как обстоят дела с мужчинами? Мужчины потенциально тоже открыты к диалогу. Нужно найти подход. То есть да, многие мужчины не понимают, как они могут чужому человеку, даже в медицинском халате, даже с рекомендациями, человеку, явно разбирающемуся в этом, поведать о своих проблемах. Находишь какие-то тонкие места, находишь правильные нотки, правильные интонации, чтобы не обидеть, чтобы объяснить, чтобы информация, которую ты донес, была понята, потому что и культурный, и социальный уровень. Пациенты разные, с этим тоже нужно мириться. То есть в классике, да, ты должен всегда поднять на свой уровень. Но если ты начнешь разговаривать на птичьем языке, как говорят некоторые профессоры, многие пациенты тебя просто не поймут. Да, это безусловно. Mm -hmm. а, то есть мы можем, подводя уже непосредственно к вашей функции, сказать, что врач-андролог это прежде всего психолог. Да? Бесспорно. А что еще входит в ваш функционал? Большинство андрологов это специалисты, выросшие из урологии. Да? То есть, потому что, в общем-то, тенденция такая, что мужчина стереотипно идет к урологу. Вот. И наука андрологии она сформировалась на базе нескольких дисциплин. Это сцепка и сексологии, и психологии, и эндокринологии, и э, урологии в том числе. Если мы говорим о статистике вот таких вот мужских болезней, можно ли проследить, какие из них лидируют и какова все-таки причина? Мочекаменная болезнь, гиперплазия предстательной железы, рак предстательной железы. Вот, собственно говоря, основные патологии, к которыми обращаются мужчины к урологу. Где происходит сбой все-таки? Это нездоровый образ жизни, если вернуться к первому вашему ответу, вот с вашей точки зрения, как врача-практика? Я вижу все-таки не рациональное отношение к проблемам своего здоровья. То есть все-таки человеку кажется, что он будет здоров всегда. То есть я рекомендую мужчине после 30 лет обращаться к урологу. Даже если проблемы носят случайный характер, непостоянный, только какие-то первые проявления. Мы, к сожалению, видим достаточно много запущенных случаев. Я не только о раке говорю. Понимаете? Я просто вижу, человек несколько лет страдает неким заболеванием и не может сформировать это как проблему. И вот эта проблема. То есть человек не понимает, что может быть иначе. На вопрос, как вы мочитесь последние пять лет, он говорит, я так мочился всегда. Начинаешь спрашивать, оказывается, что так он мочился не всегда, на самом деле. Вы видите, что? мы просто невнимательны, не собственно говоря, к собственному здоровью. Вы говорите, что в активе в 30 лет впервые надо обратиться да. к доктору-урологу. А если мы говорим о мальчиках-подростках, и мы говорим уже о сексуальных каких-то моментах развития, когда впервые специалисту следует Это обратиться? Это государственная проблема. У нас есть детские гинекологи и проблема, вот возрастные юношеские проблемы урологические вообще не может быть поднято на достаточно высокий уровень, потому что нету специалистов в должном количестве. То есть, конечно же, мы видим э, фимозы в 16 лет. Это недоработка первичного звена. Это нонсенс вообще. Человек прожил уже 16 лет, и у него до сих пор не открывается головка. То есть, это и запущенность с точки зрения семьи. То есть можете себе представить, на каком уровне развития вообще санитарной грамотности находится э, мама с папой, если они не знают, что нужно, чтобы головка была открыта. Ну а педиатры куда смотрели, и тоже педиатры, вопрос, да. То есть, Здесь вот сместно. и школьные, но ну, школьные понятно, что. Педагоги не могут об этих проблемах знать, но родители и обычные участковые врачи да, иногда не уделяют этому внимания. То есть, конечно же, первичные осмотры осуществляются еще в роддоме. То есть грубую патологию не пропускают никогда. Это естественно. Вот. Я вам могу сказать, что, например, моего ребенка, участковый педиатр, не видел с первого месяца жизни никогда. Привет нашему педиатру. То есть, в принципе, он знает о существовании такого мальчика Мазовля Вовы четырех лет. Но им достаточно того, что у них папа доктор. Но да. такая же возможность есть не у всех, понимаете? То есть, я активно обращаюсь, я активно иду к стоматологу, к хирургу, к терапевту по всем специальностям, которые меня интересуют в отношении моего ребенка. Во-первых, я могу признаться себе, что я не совсем в этом понимаю. Вот. А у нас или недостаточно сознательность родителей, или выхолощенное такое несерьезное отношение несознательно. Да, это, во-первых, а во-вторых, это, видимо, общая тенденция развития общества. Вы видите, мы э, в медицинской сфере, возможно, не настолько грамотны, но я думаю, что традиции должны сработать. Собственно, мама прослеживает развитие девочки, а папа сына уже. И очень многие семьи, в которых я знаю, что именно так это все и происходит. Эм, Роман Борисович, э, вот, э, прослеживая данные интернет-сайтов, э, очень много информация о том, что проблемы урологии и андрологии в том числе помолодели. С чем это связано? Есть такой распространенный термин, что во всем виновата сексуальная революция. Но между сексуальной революцией, что является, конечно, позитивным моментом, да, когда повышается сексуальная грамотность населения, и между сексуальной разнузданностью, есть большая разница. Вот. Я считаю, что помолодели, во-первых, заболевания, передающиеся половым путем, катастрофически помолодели, то есть как традиционные гонорея и сифилис, так и более сложные заболевания, которые более стерто текут, такие как хламидиоз, уреоплазмоз, бесспорно, более раннее начало половой жизни тоже считается фактор, который неблагоприятно сказывается, потому что психологически ребенок, юноша, девушка созревают намного позднее, нежели физиологически. Вот. И почему-то многим молодым людям, особенно смотревшимся интернета, кажется, что в общем -то, начало половой жизни в 14 лет является нормой поведения. Я уже боюсь говорить о более ранних половых отношениях, но не секрет спросить у гинекологов, какое количество абортов сейчас у детей, не достигших даже совершеннолетия. Вот я считаю, что основная проблема, это, конечно же, вот э, нарушение полового поведения в раннем возрасте. Другие факторы, они равноценны как для более старших людей, так и для менее, все-таки, вот обращаемость вовремя к специалистам, какие-то экологические факторы, но я привык говорить о том, что можно взвесить, что можно почувствовать, да, то есть, когда ко мне человек приходит с ретельной дисфункцией, выкуривающий две пачки сигарет в день, и он просит помощи, но он не готов отказаться от курения, то достаточно сложно ему помогать. То есть он не созрел для серьезных решений для себя. То есть если у человека 170 кг весу, а он пришел к урологу лечить простатит, и не хочет говорить о лишнем весе, он не хочет осознавать это как проблему, он не в состоянии сейчас реально решиться на какие-то серьезные шаги очень сложно с таким человеком разговаривать, то есть он куда-то доктора пускает, а куда-то он не пускает. Ему кажется, что вот это вот важно, доктор, не морочь мне голову, сделай мне, пожалуйста, возможность иметь детей, и остальное тебя не касается. Вот это проблема. Роман Борисович очень просто, понимаете, чтобы прийти к доктору, чтобы доктор выписал чудодейственную таблетку, собственно говоря, и проблема, которая возникла, вот по мнению человека, была решена. Тем не менее, давайте проследим вот вторичные, как бы моменты возникновения болезней в урологической сфере, которая является следствием каких-то, на первый взгляд, совершенно не связанных, там, например, желудочно-кишечный тракт и урология страдает или что-то. Бесспорно, да. То есть любые расстройства желудочно-кишечного тракта, ведущие к колитам, различным сигмоидитам, рефлекторно могут сказываться на простатитах, на циститах у женщин, кстати. Вот. Вялотекущий простатит, вовремя не распознанный, может вести к сексуальным нарушениям, может вести к бесплодию, бесспорно. Вот. Вовремя незамеченные какие-то атаки пилонефрита могут хронизировать достаточно серьезное заболевание, вызывать хронический пилонефрит. То есть, опять же, своевременная обращаемость решает достаточно много вопросов. В медицине не живут худесники. Это очень скрупулезные ремесленники которые изучают эту проблему и вот та легкость которой иногда пациентам кажется доктор принимает решение за ней стоит большой клинический опыт а не просто какую-то шапку закидать. И хочется, чтобы действительно был индивидуальный подход, потому что каждая отдельная история ⁇ это прежде всего отдельная история, которая э, влечет с собой э, последствия, собственно говоря, и есть предыстория. Если человек не готов сегодня развернуть вот эту всю картину, да, и... я хотел бы сказать, что вот у меня периодически есть такие пациенты, то есть тема достаточно сложная, сексуальное расстройство, пациент начинает на ломаном русском языке со мной разговаривать, говорит, Доктор, я без мутиков не вы могу не может, с вами да, поговорить. Да, да. Но вот это уровень реальной культуры на сегодняшний день. Но да? Тем не менее, вы находите с такими мужчинами общий язык, потому что вы прежде всего... Я сервис, я должен понравиться, я должен помочь, я не могу отвергнуть. Это не свойственно доктору. То есть диантология, наука, общение с пациентом. Ты должен найти контакт, это твоя святая обязанность. Мало того, еще, опять-таки, последние данные говорят о том, что очень помолодела импотенция. Сегодня мужчины, подходя к возрасту 40-летнему, уже, собственно говоря, в кавычках песню спели и это широкая тенденция что в таких случаях вот вы все-таки видите какую закономерность и как изменить ситуацию потому что 40 лет это даже это не полужизненная конечно многие в этом возрасте только влюбляются повторно да у них есть какие-то серьезные а помните пословица седина в бороду без в ребро это наши деды так жили Человек идет к андрологу. Андролог специалист, который должен посмотреть на человека больше, чем на обладателя мужских половых органов. То есть у человека нарушаются различные гормональные процессы. У него может быть нарушение обмена холестерина. То есть в дебюте ишемической болезни сердца, или даже сахарного диабета могут, к сожалению, быть сексуальные расстройства. То есть вот как все. Не просто, да. Ну, То да. есть нужно разбираться. То есть в одной ситуации есть реальный психологический зажим с новым половым партнером, а в какой-то есть серьезный бэкграунд, есть какая-то очень серьезная проблема, которую нужно решать уже химическим путем. То есть, поэтому я всегда вижу на стыке профессии помощь пациента. Я никогда не поленюсь и отправлю человека к эндокринологу, если я вижу там серьезное расстройство щитовидной железы или поджелудочной железы или же проктологу если у человека есть трещина заднего прохода или геморрой конечно же эти проблемы имеют определенную связь и с заболеваниями предстательной железы. Роман Борисович, как легче работать? Все-таки, когда пациент приходит один или когда приходит, например, с женой? И уже подход более, знаете, такой вот комплексный, так сказать. Вы работаете с парой, женщина, она более, знаете, так вот располагает и вводит в ситуацию, а потом уже мужчина, ну, грубо говоря, видя, что диалог уже идет, он подключается. Я веду частный прием. Я вижу на сегодняшний день, что примерно 50% записи первичный мужской прием осуществляется с помощью жены. Да. Я считаю, что это хорошо. Это хорошо. То есть это лучше, чем если он не придет что в Вообще не придет, правда. Да. Но хотелось бы, конечно, видеть пару семейную, потому что в семейных отношениях много сложных психологических моментах, в которых нужно разбираться, конечно же, в паре. Сексуальная функция вообще единственная функция в организме человека – это парная функция. То есть пытаться разобраться, если мы говорим более узко, конечно, уже в социологических проблемах, без партнерши будет абсолютно невозможно. Вот Если это проблема гиперплазии предстательной железы, ну, может быть, не так все жестко, хотя там э, жена часто выполняет формализующую функцию, то есть просто нужно регулярно пить препараты. А мужчины не любят да. пить регулярно препараты. Жена составляет Она календарь. и контролирует давай. этот процесс, и процесс идет совершенно по-другому. То есть у нас примерно... Э, 30% людей обращаются по своей патологии, и из этих 30% только половина правильно принимает медикаменты. Вот это вот серьезная проблема. То есть примерно 15% людей правильно лечится. Остальные или не лечатся вообще, или лечатся нерегулярно, или лечатся от случая к случаю, или не бегают частью назначений на свой начала работать достаточно на свое да усмотрение. это серьезная проблема так роман Борисович, давайте смоделируем ситуацию например пришел мужчина к доктору прописан курс лечения и э, все получилось этого достаточно или в принципе если уже проблема есть ее надо прослеживать и в будущем я всегда пропагандирую семейный подход в в лечении. Конечно же, по возможности мужчина должен ежегодно обращаться к урологу. Ежегодно. С профилактической целью. Так. Ежегодно. После 30 лет, может быть, там, раз в 3 года, но после 45 лет однозначно ежегодно. Хотя бы для производства анализов маркеров рака предстательной железы. Самый простой тест стоящий на сегодняшний день ну, не очень больших денег, что-то около 100 гривен за этот анализ, делается в нескольких частных лабораториях в городе, абсолютно достоверен, эффективен. То есть хотя бы вот на таком уровне. У меня пациенты, меня вот вчера поздравляют с Днем медработника, они все мне помахали рукой и сказали, доктор, мы в этом году PSA сдали. Понимаете? То есть я сформировал такой э, потенциал людей, что люди понимают, что это э, правильная трата денег. Это не без... Я не требую даже прийти на прием. Он просто позвонил, отчитался, говорит, доктор, Отметьте, пожалуйста, мы сделали этот анализ, он уже сам в нем разбирается, но нормально. нормально. Все хорошо, да. И слава Богу. Давайте поговорим о моменте самолечения, потому что нынче рекламная индустрия очень развита. Нам даются просто формулы лечения прямо в эфире. В средствах массовой информации это все проявляется, это понятно. Тем не менее, каждый, собственно говоря, делает выбор. Идти вот по этому пути или все-таки обратиться к специалисту. Как часто в своей практике вы сталкиваетесь с запущенными формами какой-либо болезни именно вследствие самолечения? Я сталкиваюсь в подавляющем с, в проценте случаев с попытками самолечения. Только иногда это удачные попытки чаще всего неудачные попытки. То есть мне кажется, что на первом этапе человек может подойти к специалисту для того, чтобы понять, нет ли чего-то опасного для жизни. То есть когда мы говорим о злокачественных новообразованиях, ни о каком самолечении, ни о какой а, фитотерапии речи в принципе быть не может. То есть это абсурд. Когда речь идет о а, заболеваниях, связанных с сексуальными расстройствами, с нарушениями, спускания, Я допускаю, что Препараты-лекарства э, на фитооснове могут иметь свое воздействие. И в международных рекомендациях Европейской ассоциации урологов написано, что э, препараты, содержащие лекарственные вещества э, травяного происхождения, э, требуют дальнейшего изучения. То есть никто не исключает, что они в общем-то влияют позитивно. И по своей практике я вижу, что как минимум плацебоэффект 30% эффекта существует, бесспорно. Но я всегда прошу на первом этапе, пожалуйста, обратитесь к узкому специалисту, пусть он обратит внимание на ваши проблемы и даст внятный ответ, нет ли опасности развития рака. Вы видите, что нам, конечно, легче впасть в иллюзию какую-то, сформировать себе формулу успеха простую. Пошел там, купил траву, пропил ее, и все хорошо, и да и слава Богу, если срабатывает. А вот опасно, что запускается какой-то механизм необратимый, когда действительно ты входишь в тупик и понимаешь, что вовремя надо было все сделать, обратиться действительно к профессиональному специалисту. Если мы говорим, в принципе, о профилактике очень часто вот вы говорите что срабатывает эффект плацебо до да? эффект плацебо это самовнушение когда человек сам себя настраивает психологи говорят что это однозначно всегда срабатывает независимо от любой ситуации тем не менее вот этот момент самовнушение. Если мы говорим о сексуальных расстройствах, можно сказать, что это основа основ, которая сработает впоследствии, потому что очень много в каких-то моментах доверительных у мужчин зависит от его настроения, насколько он в себе уверен, насколько он чувствует себя вот здесь именно героем в какой-то конкретной ситуации. Все что угодно, общая обстановка, запах женщины, всплески шума моря и небольшое количество алкоголя. Все может влиять позитивно и может также на глазах разрушаться в результате неправильно брошенного слова, в результате каких-то жестов или мимики неправильно То есть мужская сексуальность, она в общем-то достаточно ущербна. То есть эволюционно мы лишились там твердого места, там нету кости, и эрекция достаточно сложный феномен, в котором есть и психологический, и гуморальный. Момент. Вот. Поэтому, конечно же, всегда нужно подходить очень индивидуально. Но в принципе плаценты э, излеченности сексуальных расстройств при применении даже растительных препаратов достаточно высокие. Я не могу сказать, что э, это бесполезно. Но Ситуации бывают разные. В ситуации андрогенодефицита, когда у человека есть резкое снижение тестостерона, пытаться давать растительные препараты бесполезно. В ситуации, когда у человека сахарный диабет и атеросклероз, и нужны нитраты, нужна виагра, бесполезно применять травку. А в ситуации, когда это больше психосексуальное расстройство, связанное с утомляемостью повышенной, нервозностью, да. нашей всей жизнью, нашими всеми негараздами, они могут быть, конечно, поправимы с помощью фитотерапии. Какую модель поведения вы предлагаете жене? Вот в случае, если вы говорите с супружеской парой, все-таки какие-то моменты требования или вот желание обратиться к специалисту, или простая доверительная доверительное общение и понимание, и любовь, собственно говоря, сделает то, что надо сделать тоже, К сожалению, индивидуально есть моменты, которые можно решить в рациональной психотерапии. Есть конкретные приемы секс-терапии, когда есть конкретные уже более сложные работы с семейной парой, которые могут привести к положительному эффекту. В разной ситуации. Какие-то сегодня вы можете вспомнить случаи, когда действительно вот неожиданно сработали моменты, на которые вы не ставили совершенно в методе лечения? Потому что у врачей-практиков всегда какие-то неожиданные такие находки, и это всегда вот тот самый неоцененный опыт, о котором вы говорите, что у каждого за плечами вот то свое багаж. А -а -а. Есть тысячи таких вот занятных историй. Сейчас, вот сразу на памяти, вы меня застали в расслух, не могу вспомнить, но самое замечательное это когда человек, расставаясь с, со случайным половым партнером, находит в жене. Нечто такое, чего раньше он не видел. Как в летучие мыши, да? Вот, вот эту родинку да, между это. пальцем. Вот это необычно, да. То есть, как бы, только чужой человек смог раскрыть вдруг внезапно новые нотки в, в жене. Вот это вот было достаточно забавно. Необычно и человек достаточно был озадачен таким странным поведением своего. Партнер. Вы видите, Роман Борисович, вы не только помогаете мужчинам быть здоровыми, а вы все-таки формируете здоровое общество, где семья все-таки ячейка, да, по старинке, однако это срабатывает. Понимаете, вот мы так или иначе зациклены на морали, да, потому что наши болезни, психологи, эзотерика говорит о том, что это следствие наших каких-то моральных проблем. А говорите вы вот именно вот с этой точки зрения или в принципе вы идете от физиологии, потому как вы врач и сегодня надо тело здоровым? Сделать. Я всегда об этом говорю, я всегда иногда повергаю в ужас просто пациента, когда таким количеством информации я пытаюсь человека задачи, да, то есть я он пришел какой-то очень простой, как ему кажется физиологической проблемой, а ему доктор начинает задвигать какие-то прописные истины про это, не знаю, про семью, про религию, про верность, про любовь и когда я говорю пациентам с бесплодием о том, что в половом акте, в котором будет экстаз у женщины, то есть будет, собственно оргазм, скорее родится ребенок, многих это ставит просто в тупик. Я не могу сейчас на пальцах это нарисовать, но в этом есть совершенно физиологическое обоснование, то есть в половом акте, в котором есть любовь, в котором есть сладострастие, дети зачинаются чаще. Как хорошо, что так на самом деле сегодня подтверждается именно медиками. Это не философия, это не, знаете, какие-то э, небесные какие-то истины, о которых мы мечтаем или хотелось бы, да, и, идеи какие-то, э, иллюзии. Это уже доказано. Да, это и сегодня все в нашем эфире это проговорил специалист, практик, который прежде всего э, ратует, собственно говоря, за здоровье. Да, здоровое продолжение, чтобы поколение было здоровое, следующее продолжение рода. Спасибо вам большое, что вы сегодня были с нами. Очень много ценной информации. И дай бог, чтобы хотя бы одного нашего зрителя вы заинтересовали, и чтобы все у него получилось. Спасибо большое. Спасибо. Шановні друзі, підходить до завершення. Програма Це вас хвилює. Я Анелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам міцного здоров'я і пропоную надалі залишатися на нашій затишній хвилі. До зустрічі в ефірі!